Поучите, останься со мной, посидим, взгляд твой острый, спокойный и ясный. Научи меня жить, не мешая другим, научи меня быть беспристрастным. Выпей чаю со мной, извини за бардак, он мои отражает тревоги. Мой учитель, скажи, что я сделал не так? Почему я не вижу дороги? Почему я со всеми, но словно один? Сон милее мне стал, чем реальность. Я искал путь внутри золотых середин, но хватался за каждую крайность. Мой учитель спокойно мне подал рюкзак и сказал: ты подобие храма, собери свое прошлое в мусорный бак. Дом твой полон ненужного храма. Был на редкость нелегкого прошлого вес, как жилось таким невероятно. Я тащил свою ношу в таинственный лес, бросил там и вернулся обратно. И теперь в самом центре квартиры пустой, как строитель огромного здания, словно кистью малярной, я крашу мечтой безграничные стены сознания.